этих заготовочек мы сделаем верблюда. Сначала мы сделаем голову верблюда. А сейчас сделаем туловище. Теперь распишем. Вот и готов верблюд.